Так, уважаемые коллеги, доброе утро, добрый день у кого-то уже, наверное. Приветствую вас на очередной серии наших вебинаров, посвященных сегодня проведению школьного муниципального этапа Олимпиады по праву в 2020-2021 учебном году. В очередной раз, наверное, чтобы время не терять, напомню, как у нас Олимпиада проходит, нормативно, как она обеспечивается. Продолжает действовать приказ Минобрнауки 1252 2013 года с последующими изменениями, дополнениями. Последние изменения в этом году были приняты. Сразу могу вас сориентировать, что скорее всего к региональному этапу или, может быть, в самом таком пессимистичном варианте, к заключительному, будет принят новый порядок, который висел на Regulation.gov, обсуждался в августе, насколько я помню, последние предложения туда вносились. Но пока мы живем по старому приказу, о котором я уже сказал, можете с ним еще раз ознакомиться. Методические рекомендации также в этом году были обновлены. Отмечаем, да, они размещены, опубликованы на сайте, на котором Министерство просвещения размещает свои документы. Специально я вам его выделил. docs.edu.gov.ru documents. И далее по ссылочке, соответственно, можете найти, ознакомиться с этими методическими рекомендациями. В поиске Яндекса тоже все прекрасно ищется. Напоминаем, что обязательным документом для проведения школьного муниципального этапа являются требования к организации соответствующего соревнования. Эти требования утверждаются старшей предметно-методической комиссией, соответственно, для школьного этапа это муниципальная комиссия, для муниципального это региональная комиссия. Далее, да, еще раз напомним, что у нас действует отдельно организатор этапа Олимпиады. Это орган власти обычно старшего уровня, и для школьного этапа муниципальный орган власти, для муниципального этапа орган власти региональный, отвечающий за сферу образования и просвещения. Действует оргкомитет, который непосредственно, что называется, на земле в месте проведения Олимпиады отвечает за соответствующую ее подготовку организации, и жюри, ответственное за работу с проверкой по критериям работы участников. Еще раз остановимся на общих требованиях, которые установлены для проведения Олимпиады. Я все зачитывать не буду. В этом году специально обращаем ваше внимание, да, все в курсе той санитарно-эпидемиологической ситуации, которая сложилась. Поэтому в нашем документе, в наших методических рекомендациях отдельно закреплена возможность проведения муниципального школьного этапа Олимпиады с использованием информационно-коммуникационных технологий. Это не означает, что это единственный возможный способ проведения Олимпиады, ни в коем случае. Наоборот, это дополнительный инструмент, только дополнительный. По общему правилу, везде Олимпиада по-прежнему проходит очно и только очно. Но в исключительных случаях, да, мы понимаем, что страна огромная, везде ситуация может быть разная, где-то карантин может быть введен в той или иной школе, в том или ином муниципалитете. Вот для этого предусмотрена возможность провести в дистанционном режиме Олимпиаду. Но еще раз обращаем внимание, что в этом случае в обязательном порядке видеозапись, в обязательном порядке видеофиксация того, как выполняется Олимпиада, обязательно специально отведенные помещения, где учащиеся могут соответствующие работы выполнять. Я думаю, что если в каких-то муниципалитетах соответствующая ситуация сложится, этот вопрос дополнительно может быть разрешен, но мы исходим из того, что в очном режиме у нас пройдут и школьный, и муниципальный этапы Олимпиады. Тем не менее, вот возможность использования информационно-коммуникационных технологий при проведении соревнований мы закладываем. На это, пожалуйста, обратите внимание. Да, поскольку у нас старый порядок действует, у нас старые требования временные сохраняются не позднее 1 ноября
должен быть закончен школьный этап. Проводится у нас, как всегда, по заданиям для 3 параллелей, 9, 10, 11 может также проводиться среди младших школьников. Рекомендуем для них, соответственно, либо упрощенные задания, либо задания комплекта 9 класса использовать. Напоминаем еще раз, что участие в Олимпиаде является сугубо добровольным. Ни в коем случае не допускается принуждение к участию в Олимпиаде. И ни в коем случае нельзя отказывать, наоборот, желающему в этом соревновании поучаствовать по любым мотивам. Да? Если вы считаете, что учащийся не успевает по тому или иному предмету, он не способен принять участие в Олимпиаде, это не повод ему отказать. Время, еще раз тоже напомним, если это 10-11 классы, то на школьном этапе не более 1,5 часов астрономических, для 9 и младших школьников не более 1 астрономического часа. Также у нас не меняются общие правила проведения школьного этапа в части, касающейся организации работы в помещениях непосредственно. Каждый работает за отдельным рабочим местом, отдельная парта, отдельный стол. Да, напитки, шоколад, пожалуйста, если медикаменты кому-то необходимы. Никакой справочной литературы, никаких технических средств, никаких информационных ресурсов вспомогательных мы не используем вообще. Да, соответственно, любой факт обнаружения соответствующих вспомогательных материалов является достаточным и безусловным основанием для того, чтобы удалить учащегося с Олимпиады, его работа снимается, не оценивается. Напоминаем также, что одной из важных функций членов оргкомитета является контроль того, каким образом учащиеся пишут свои задания и удостоверение тех исправлений, которые вносятся учащимся в ответы на задания закрытого типа. Это, я напоминаю, тесты, задачи, где нужно выбрать какой-то один ответ из предложенных и так далее. То есть, если учащийся хочет одну букву на другую поправить, то члены оргкомитета, присутствующие в соответствующей аудитории, это исправление учащегося удостоверяют. Учащийся сам исправление вносит. Да, вот здесь у нас специальная краткая инструкция даже есть. Я тоже отмечаю. Если в задание закрытого типа вносится исправление, да, то у нас член оргкомитета, учащийся, прошу прощения, собственноручно вписывает верный ответ такой-то, и далее член оргкомитета своей подписью удостоверяет это исправление. Не забывайте, пожалуйста, об этом. Объясняйте это важно не только с точки зрения корректности оформления работ, но и с точки зрения подготовки к следующим этапам Олимпиады, где, безусловно, внимание этому вопросу придается повышенно. Напоминаем возможные типы заданий, которые могут быть включены в комплекты школьного этапа Олимпиады. Это, пожалуйста, и тестовые задания. Это и задания, предполагающие раскрытие содержания терминов и заполнение пробелов в тексте, и задания на установление различных соответствий, и правовые задачи, и кроссворды, и латинские выражения, и анализ текста, и иные типы заданий. Пожалуйста, какие вы придумаете, мы оставляем здесь этот вопрос на усмотрение соответствующей предметно-методической комиссии, комиссии соответствующего уровня. С учетом необходимости подготовки к следующим этапам Олимпиады мы обязательно можем рекомендовать стараться включать задания на анализ текста, потому что задание такого рода обязательно встретится на региональном этапе Олимпиады, на заключительном этапе. Обязательно рекомендуем включать достаточное количество заданий с возможностью для учащихся заполнить соответствующий ответ собственноручно. То есть задачи открытого типа, чтобы учащиеся могли потренироваться в их решении. Да, еще раз напоминаем, наверное, очевидную вещь, что все эти задания нужно составлять с учетом возраста учащихся, с учетом уровня подготовки. Да, мы понимаем, что на муниципальном уровне гораздо виднее все эти обстоятельства, чем нам здесь, и вполне возможно, что
В одном муниципалитете школьный этап может быть достаточно сложным с учетом подготовки школьников. В другом муниципалитете задания могут быть более простыми. Порядок выполнения, еще раз напоминаем, школьного да и муниципального этапа порядок, по сути дела, одинаковый. Все задания у нас должны быть заполнены, все ответы вписаны только ручкой. Да? Ответы, которые внесены карандашами, не проверяются, не оцениваются. Членам жюри, которые проверяют соответствующую работу, напоминаем о необходимости в соответствующих ситуациях фиксировать это обстоятельство. То есть, если у вас ответ внесен карандашом, пожалуйста, прямо в работе напишите: ответ дан карандашом, задание не проверяется. Задание закрытого типа, там у нас ответ дается посредством выбора, да, одного варианта из нескольких предложенных. Учащийся может обводить вариант какой-то, если вы ему предлагаете. Можете указать внизу, это, наверное, более предпочтительно внизу выделить соответствующую графу, куда учащийся будет вписывать тот ответ, который он считает правильным. Напоминаем, что в тестовом задании может быть один верный вариант ответа, а может быть несколько верных вариантов ответа. Пожалуйста, это тоже на ваше усмотрение. В этой связи напоминаем, что как в рамках тестовых заданий, так и в рамках заданий на установление соответствия, определяя критерии оценивания, мы рекомендуем исходить из того, что любая ошибка должна влечь за собой обнуление оценки за все задание. С тестовыми заданиями это более понятно и очевидно, потому что в противном случае у вас учащийся выбирает все ответы, таким образом он точно совершенно попадает в правильно. И вы вынуждены выставить ему значительный балл. Поэтому любая ошибка, указание неправильного ответа в ответе, не указание одного из нескольких правильных ответов, это все 0. Аналогично с заданиями на установление соответствия. Мы рекомендуем все-таки исходить из того, что если вы предлагаете соотнести 3 термина с 3 определениями, то вот если все 3 соотнесены правильно, тогда полный балл. Если неправильно, то тогда 0. И, конечно, при составлении таких заданий рекомендуем использовать взаимосвязанные термины с тем, чтобы проверить именно понимание учащимся тех или иных отличий между ними. Не просто набор каких-то терминов из разных отраслей, не имеющих ничего общего. Задания открытого типа. Напоминаем еще раз, что ответы на них вписываются учащимися собственноручно в отдельное место, отведенное на бланке. Членов жюри, которые проверяют работы, призываем еще раз внимательно изучать те ответы, которые даны. На инструктаже обязательно рассказывайте учащимся о том, что необходимо им сделать, как нужно вписывать ответы. Призывайте вписывать разборчивым почерком, напоминаем, предлагайте тем, кто не уверен в себе, вписывать печатными буквами, не знаю. И сами обязательно прилагайте, уважаемые члены жюри, максимум усилий для того, чтобы понять, что же в этот ответ вписано. Проверяйте оборотные стороны работы, тоже такое встречается. Любые исправления, которые учащийся вносит в ответы на задания открытого типа, там, где он собственноручно что-то вписал, удостоверений не требуют. То есть учащийся сам зачеркнул, сам вписал. Здесь дополнительных оформительских тонкостей не требуется. Напоминаем еще раз, что учащимся не требуется указание ссылок на какие-то статьи, пункты, части, абзацы нормативных правовых актов, ссылок на какую-то судебную практику. Ничего этого не нужно для того, чтобы считался ответ правильным. Ответ должен быть по существу правильным. То есть правильно должна быть дана оценка той или иной ситуации. Или если это задание закрытого типа, то должно быть полностью верное решение. Напоминаем еще раз, что задания, в которых ответа вообще нет, они не проверяются. Пожалуйста, члены жюри соответствующие записи в работы тоже вносите. Вычеркивайте пустое место, и вписывайте, что ответа не дано, поэтому не проверяется. Напоминаем еще раз, что при проверке заданий открытого типа мы
с большой внимательностью подходим к использованию терминологии учащимся, при этом помним, что строгой юридической лексики использовать в ответах не требуется. Да, учащийся может изложить ответ более простым языком, бытовым языком, да, без использования сложных терминов и оборотов. Главное, чтобы этот ответ был правильный. Так, вот коллеги спрашивают, какой ручкой член оргкомитета заверяет исправление. Специальных требований по этому поводу нет. Если вы будете использовать ручку цвета отличного от того цвета, которым учащиеся выполняют работу, это будет хорошо. Мы не запрещаем вносить исправления и синей ручкой в том числе. Важно, чтобы учащийся сам вписал своей рукой, чтобы потом не было споров, какой ответ он считает верным, и чтобы этот верный ответ был удостоверен подписью члена оргкомитета. Да, если коллеги, которые отвечают за составление требований к школьному муниципальному этапу, посмотрят в качестве образца на требования заключительного этапа, мы предлагаем, да, формировать оргкомитету списки членов оргкомитета, которые работают в аудиториях по классам, и передавать эти списки членам жюри, чтобы член жюри мог удостовериться, что подпись, соответствующая действительно тем или иным членам оргкомитета, выполнена. Подпись, удостоверяющая исправление. Еще раз напоминаем, что подпись должна содержать указание на фамилию, инициалы члена оргкомитета. Мне кажется, что технический момент, который все вы прекрасно сможете разрешить при проведении Олимпиады. Так, движемся дальше. Проверили все выполненные работы. Обязательно члены жюри провели внутренний анализ выполнения Олимпиады, определили, какие задания выполнены наиболее успешно, какие менее успешно, какие ответы были наиболее удачными, какие ответы члены жюри пришли к выводу можно засчитывать, в отношении каких ответов члены жюри сделали вывод, что они являются некорректными и так далее. Проводится после этого разбор заданий для всех учащихся. Обязательный разбор заданий. На этом разборе вы должны донести до всех учащихся верные ответы на каждое из заданий. Да, и желательно, опять же, донести информацию о том, какие ответы еще зачитывались, какие не зачитывались, какие синонимичные ответы давали учащиеся и так далее. Обязательно нужно донести критерии оценивания каждого задания в баллах, объяснить, что вот за это задание максимум 5 баллов. Из них 1 балл за это, 2 за это, и еще по одному за это и за это. Разобрать наиболее типичные ошибки. С учетом тех подходов, которые есть на заключительном этапе, напоминаем, что нельзя скрывать критерии от учащихся. Да. При разборе заданий учащиеся могут вести фото, видеосъемку. При разборе заданий могут присутствовать учителя, сопровождающие, родители и так далее. Разбор заданий не является процедурой закрытой, секретной и так далее. После разбора заданий мы проводим показ работ. Каждый учащийся может обратиться к членам жюри, к оргкомитету непосредственно, и попросить, чтобы ему продемонстрировали его работу, как ее оценили. В рамках этого показа работ желательно объяснить учащемуся причины выставления тех или иных оценок. Задача этого этапа – снять все возможные вопросы относительно корректности выставленных оценок. Напоминаем еще раз, что уже несколько лет у нас на разборе никакие исправления, даже технического характера, мы не вносим. Если учащийся посчитал, что ему выставили за задание 60 баллов, а тот, кто подсчитывал, насчитал всего 55. Вот арифметическая ошибка счетная. Даже ее мы на показе работ не исправляем. Для этого учащийся пишет заявление на апелляцию, и на апелляции эти исправления вносятся. Показ работ – это только показ работ. То есть взяли работу, показали учащемуся, он ознакомился, задал вопросы
относительно того, почему мне здесь такую оценку поставили, а здесь такую, почему мой ответ неправильный. Объяснили учащемуся, почему выставлен тот или иной балл, почему те или иные ответы корректны или некорректны. И все. На этом показ работ окончен. Напоминаем еще раз о том, что желательно, да, от учащихся отбирать подписи, соответствующие на работах, о том, что работа просмотрена, с оценкой согласен. Если не согласен, пожалуйста, заявление на апелляцию. С учетом тех требований, которые существуют для проведения заключительного регионального этапа, мы рекомендуем какие-то максимальные временные промежутки для показа работ устанавливать. Например, ограничивать время показа работ для одного учащегося в зависимости от объема олимпиадных заданий 10-15 минутами. Показ работ не должен превращаться в томное, многочасовое изучение учащимся всего, что можно и что нельзя, с миллионом вопросов, а почему, а от чего, а солнце почему восходит, а почему заходит и так далее. Да, показ работ – это именно изучение ответов и представление необходимых комментариев. Следующая процедура после показа работ. Апелляция. Она также проводится обязательно. Обязательно. Поступают каждый год жалобы о том, что где-то апелляцию не проводят, где-то угрожают о том, что если будет заявление на апелляции, снимем, за четверть поставим 2 и так далее, и так далее. Это недопустимо. Это недопустимо. Мы стараемся реагировать на все соответствующие заявления. Будем исходить из этого впредь. Так, давайте сразу ответ на вопрос. При показе работ можно ли давать участнику требования? Не только можно, но и нужно. Учащийся вправе при показе работ ознакомиться с теми критериями и правильными ответами, которые выставлены. Никакого смысла что-то скрывать здесь нет. При этом, напоминаем, предыдущая процедура, разбор заданий должна снять все ответы. Где вы объясняете, что такое требование. Да, напоминаем еще раз, что критерии оценивания, они составляются всегда для жюри. Поэтому там используется обычно необходимая терминология, лексика и так далее. В ответах учащихся формулировки могут быть другие. Важно, чтобы они по содержанию были правильные. Так, апелляция. Вернемся к ней. Учащийся в течение времени, которое вы установите своими требованиями, вправе подать заявление о пересмотре выставленных ему оценок. Необходимо в этом заявлении, разъясните, пожалуйста, это на инструктаже, указывать, с каким именно, с оценкой какого именно задания учащийся не согласен. Да? И необходимо, чтобы учащийся каким-то образом объяснил, в чем состоит его несогласие. Да? Апелляции рассматриваются очно, еще раз напоминаем. При апелляции сейчас у нас присутствуют только члены апелляционной комиссии и участник, никто больше, никаких сопровождающих, помощников, адвокатов, защитников и так далее, только учащиеся и члены жюри. Да, в доброжелательной, спокойной обстановке выслушайте, пожалуйста, учащегося, обязательно ему должно быть предоставлено время. Это время может быть ограничено разумными пределами, но не менее 3-5 минут, как правило, для того, чтобы учащийся мог объяснить, в чем состоит его несогласие с выставленной работой. Можно задать вопросы, представить дополнительные пояснения и с учетом этого рассмотреть апелляцию коллегиально. Напоминаем еще раз, что правильность критериев не является предметом апелляции вообще. То есть, если к вам пришел учащийся и говорит, вот у вас в ответе на задание номер 10 написано вариант Б, а правильный вариант В, потому что в одной из диссертаций, которую я нашел в Ленинской библиотеке, доктор исторических наук такой-то, рассуждая о том-то, предположил, что такая ситуация теоретически, наверное, тоже была бы возможна. Эти вопросы не рассматриваются. Да? Критерии – это критерии, они едины для всех. Правильность критериев предметом апелляции не является. Предметом апелляции является корректность выставленных оценок. Учащийся может сказать, вот посмотрите,
Я вот здесь начал ответ, а вот вы не посмотрели на оборотной стороне, а там я закончил объяснение. Или учащийся может сказать, ну как же, вот я все объяснил, но более простым языком. Учащийся вам может сказать, опять же, счетные арифметические ошибки подсветить и так далее. После этой самой апелляции подводятся окончательные итоги Олимпиады, утверждаются актом соответствующего организатора. Да, итоги школьной олимпиады муниципальным актом, итоги муниципальной олимпиады региональным актом. Пожалуйста, эти итоги также утверждайте. Напоминаем, что победители муниципального школьного этапа выходят на соревнования следующего уровня с учетом тех критериев и требований, которые у вас будут установлены. Во-первых, по итогам школьного этапа на муниципальный этап выходят учащиеся, прошедшие по проходному баллу, учащиеся, которые в прошлом году являлись победителями. На победители и призеры с муниципального этапа с учетом проходного балла и с учетом их побед предыдущего года проходят на региональный этап. Я не знаю, есть ли необходимость дополнительно останавливаться на проведении муниципального этапа. Он, по сути дела, в том же формате проходит. Наверное, на каких-то отличиях я остановлюсь. Да. Во-первых, напоминаем, что муниципальный этап, он проводится также среди 3 параллелей, 9, 10, 11 классов, но мы рекомендуем максимум 8 классы допускать до участия за 9 класс. 7 класс, ну, в принципе, допускается, но, тем не менее, это уже какие-то исключения. Да, 5-классники, 6-классники у нас не участвуют. Увеличивается время выполнения заданий, да, если школьный этап это не более часа для младших и не более полутора для 10-11, то здесь до 1,5 часов для 9 и младших и не более 2 часов для 10-11 классов. Дальше у нас общие правила проведения этапа, они те же самые. Так, прошу прощения, у нас прокатилось, да? Ага, вот, все, есть. Общие правила проведения, они те же самые. Рабочее место отдельное, отдельные задания, ручки, пишущие принадлежности, ничего лишнего. Да, на всякий случай еще раз тоже напомню, я об этом еще не говорил. Черновики. Черновики также предоставляются учащимся. Желательно использовать проштампованные бланки. Черновики учащимися сдаются, но не проверяются. Не проверяются. Ссылки на черновик при проведении апелляции также не допускаются. Черновик это сугубо черновик, то есть материал для каких-то справочных записей, рассуждений, размышлений и так далее. Не более того. Он, еще раз напоминаю, не проверяется, не изучается, может вообще уничтожаться. Специальных требований в этой части нет. Напоминаем также, что учащиеся у нас допускаются в аудиторию по предъявлению документа, удостоверяющего личность. Для тех, кто достиг возраста 14 лет, напомню, это паспорт гражданина РФ. Ну, в каких-то исключительных случаях у нас, если за рубежом где-то проходит соревнование, паспорт гражданина РФ, удостоверяющий личность за рубежом. Для младших свидетельство о рождении. Да, эти документы, пожалуйста, тоже проверяйте. Те же самые типы заданий, да, у нас используются, но мы рекомендуем исходить из того, что чем выше этап, тем не только сложнее должны быть задания, но и тем меньше. Там, например, должно быть тестовых заданий, меньше должно быть заданий, например, на раскрытие аббревиатур, перевод крылатых латинских выражений, ну, то есть более практический характер должны носить эти задания. Порядок выполнения у нас тот же самый. Здесь, наверное, останавливаться я специально не буду, если... Так, опять у нас... Я все пытаюсь сюда перейти к вашим вопросам. Если у вас какие-то вопросы будут, мы, наверное, в их рамках
разберем какие-то моменты. Да. Так. Формат проверки работ участников муниципального этапа также не отличается от формата проверки работ на школьном этапе. Задания закрытого, открытого типа внимательно проверяются. Проверяется наличие необходимых удостоверяющих записей на работах, содержащих те или иные исправления. Напоминаем также, что у членов жюри есть право не проверять работу, выполненную абсолютно нечитабельным почерком. Если указанное обстоятельство устанавливается, оно фиксируется на работе подписями не менее чем 2 членов жюри. Напоминаем и еще раз предлагаем все-таки исходить из того, что максимальные усилия к установлению содержания ответа необходимо прилагать. И завершающие процедуры на муниципальном этапе, они те же самые. Обязательно проводится разбор заданий, обязательно проводится показ работ и апелляция, которая завершает работу на Олимпиаде, собственно, учащихся. После апелляции завершается у нас и работа членов жюри, оргкомитета, которые подводят окончательные итоги Олимпиады. Так, давайте еще раз вернемся к вашим вопросам, коллеги. Так, ну вот там есть отдельный раздел «Вопросы», да, где у нас пока только 2 записи, мы их с вами уже обсудили. Так, давайте посмотрим презентацию. Презентацию, насколько я понимаю, да, загрузят для вас. Уточните, пожалуйста, проходной балл. Проходной балл определяется уполномоченным органом власти. Напоминаем, проходной балл я вам не скажу, какой будет. Ни на региональном этапе для выхода на заключительный, ни на муниципальном этапе для выхода на регион. Это у вас на местах все будет определяться, не тем более на школьном этапе. Да, вот коллеги тоже ниже объясняют. Запись вебинара, да, будут вам высланы обязательно. Так, давайте посмотрим. Сейчас. Подождите. Нет, на показе работ никакие неточности мы не исправляем. Это вот я понимаю, о чем вы говорите, вот об этом пункте. Нет, не обращайте. Это мы не исправляем ничего на показе работ, еще раз. Ничего не исправляем на показе работ. На показе работ мы только объясняем, почему те или иные оценки были выставлены. Любые исправления, арифметические неточности и так далее, исправляются только на апелляции. Только на апелляции. Нигде более. Ни в рамках каких других процедур. Ни в рамках показа работ, ни в разборе заданий, ни при частном обращении учащегося, слезно плачущего в коридоре. Ни в коем случае. Только на апелляции. Так, сейчас где-то я еще видел вопрос. Как в условиях известных нам ограничений можно провести очно-школьные муниципальные этапы? Ну, в зависимости от того, какие ограничения на вашей территории введены, да, насколько я понимаю, большинство регионов, если не подавляющее большинство, все школы открыли и учащиеся посещают школы, собственно говоря, очно. И массовые мероприятия, линейки 1 сентября все вроде бы были проведены много где. Скажите, пожалуйста, где у вас, что за территория, давайте мы попробуем уточнить или передать эту информацию в министерство, чтобы они вам помогли. Так, давайте еще какие у нас есть вопросы. Информацию. В какой срок должны быть проверены работы муниципального уровня? Хороший вопрос. Требования для этого есть. Вот устанавливайте в требованиях те сроки, которые вы считаете необходимыми. Опять же напоминаю, страна большая,
большая. Муниципалитеты разные, очень разные. Где-то на проверку достаточно 3 часов будет, возможно. Где-то на проверку нужно несколько дней. Да, ну мы понимаем, что, например, в Москве учащихся будет много, очень много. И проверить муниципальный этап за один день, наверное, будет сложно. А где-нибудь на удаленной местности, может быть, в муниципальном этапе примет участие 20 человек. Да, и 20 работ за день-другой вполне можно проверить. Устанавливайте соответствующие сроки, если вы считаете необходимым, да, в требованиях. А у нас, напомню еще раз, есть общие правила, что муниципальный этап вы должны закончить, ну, будем считать, в этом году, до наступления Нового года, позднее 25 декабря. Так. Понятно, да, на муниципальном этапе в требованиях, если считаете необходимым, установить срок проверки. Этот срок, естественно, по регионам может быть разный. И до 25 декабря мы должны с вами закончить муниципальный этап. Так, еще давайте во вкладочку «Вопросы». Ага. Да, еще раз поясняю. Мы внесем исправления, соответствующие на слайд. На показе работ никакие арифметические неточности не исправляются. Не исправляются. Все изменения в работу вносятся только на апелляции. Так, есть ли у нас еще какие-то вопросы? Необходимость внести в нормативные документы нечитабельный почерк. Уважаемые товарищи, вы хоть понимаете, что за предложение вносите? Давайте в нормативные документы внесем определение, что такое ручка, что такое карандаш, что такое рука, нога и так далее. Конечно, не нужно это вносить ни в какие нормативные документы. Это нужно определять на месте, с учетом элементарной логики и здравого смысла. Прилагать нужно максимальные усилия для того, чтобы этот почерк разобрать. Ну, можете поупражняться на досуге вечером, посоставлять формулировку, что такое у вас будет нечитабельный почерк. В Олимпиаде могут участвовать дети с ограниченной возможностью. Конечно, могут. Именно поэтому изучите требования. Учащимся с ограниченными возможностями представляются необходимая помощь. Да, может быть ассистент, который вносит ответы, может быть компьютер для внесения соответствующих ответов на задание. Вот в качестве такого примерного документа изучите требования по проведению заключительного этапа Всероссийской Олимпиады. Да, используйте в качестве образца при подготовке требований муниципального школьного этапа. Понятно, что в отдельных ситуациях какие-то физические ограничения могут доставлять сложности в написании. В этой части необходимо соответствующую помощь организовать. Например, организуйте видеосъемку с аудиозаписью того, как выполняет этот учащийся работу, чтобы ни у кого не было сомнений, что он непосредственно диктует ответы, а помощник только их записывает. Все это организуется. Все, коллеги, на этом мы заканчиваем. Передаем эстафету следующим. Спасибо всем, всего доброго.